Приветствуем вас, друзья! Меня зовут Иван Рудковский, и вы находитесь на канале Шпатлев. Сегодня мы продолжим разбирать способы обмана нанятым подрядчиком наивного клиента. Ни для кого не секрет, что существуют платформы для поиска подрядчиков или рабочих. Не только по ремонту, но раз мы на этом канале, то нас интересует именно ремонт. На этих ресурсах можно найти как и прекрасные строительные фирмы и рабочие бригады по достойной цене, так и частных мастеров. Но качество не всегда измеряется количеством выполненных заданий. Это нужно помнить, так что ознакомливайтесь с портфолио. Убедитесь в его подлинности, потому что встречаются так называемые посредники. Их работа заключается в том, что они ищут клиентов, завышают цену на работы, а после этого на тех же платформах ищут исполнителей, чаще низкоквалифицированных из низшей ценовой категории. И становятся посредниками, которые взвинчивают стоимость ремонта без гарантии качества, которые не контролируют выполнение работ. Если грамотный прораб решает все, конфликтные ситуации, ведет работу от начала и до конца, сдает этапы работы заказчику, он полезен бригаде и он не зря ест свой хлеб, то подобные посредники – паразиты, увеличивают стоимость работ для вас и уменьшают зарплату для рабочих. Внимательно изучите список выполненных и заказанных работ. Как правило, у посредников много однотипных выполненных работ и заказов, выложенных в задание. Если для вас важны такие критерии, как качество ремонта, оперативность и адекватная стоимость, тогда заказать услугу ремонта можно по номеру телефона здесь или перейдя по ссылке в описании. Специалисты компании Шпатлев сделают качественный ремонт по лучшей цене. Друзья, конечно, мы могли о чем-то важном в данном ролике не упомянуть, но если рассказать обо всех бесчисленных нюансах, то ролики затянутся на часы. Однако мы понимаем, что у вас мало времени и ценим это в вас, поэтому стараемся готовить материал максимально сжато и при этом информативно. Но если вам кажется, что мы упустили какой-то важный момент, то добро пожаловать в комментарии. На самые волнующие вопросы мы подготовим отдельный ролик. А перед тем, как вы закроете это видео, большая просьба оценить его лайком или дизлайком, а также подписаться на канал. Желаю вам всего хорошего и до новых встреч. Всем пока!